Потеря голоса. Рогач готовится к большому выступлению и репетирует песню. Он внимательно учит ноты и поет. Внезапно поднимается сильный ветер и мешает рогачу закончить репетицию. Привет, рогач! А я пришел послушать, как ты репетируешь свою новую песню. А где же твои ноты? Что случилось? Ты что, потерял их? Ох, не может быть! Ты же потерял и свой голос! Как же ты теперь будешь петь на празднике? Нам нужно срочно найти твой голос. Я знаю, что надо делать. Если что-то потерялось, надо звать полицию. Я! А вот и я! Что тут у вас произошло? У нас беда. Рогач потерял свой голос и теперь не может петь на празднике. Раз потерял, будем искать. Кия! Кия! Может быть, он тут? Нет. Тут нет. А здесь? И тут нету голоса. И тут? Нигде нет голоса. Мы никак не можем найти твой голос. Нам нужна помощь. Я знаю, кто нам сможет помочь. Мы сейчас пойдем к доктору Коту. Он всегда нас выручает. Идем со мной, Кия! Сейчас мы найдем твой голос. Кия, Кия, Кия. Мурмяу, что случилось? Это знаменитый на всю галактику певец. Его зовут Рогач, и он потерял свой голос. Потерял голос? Голос потерял. О, так это суперзвезда. Надо взять автограф. Здрасте. Сейчас будем спасать нашего певца. Нам понадобится волшебная микстура, чтобы вернуть голос. Так, давай-ка выпьем ложечку. А еще одну. Ну, как ты себя чувствуешь? Замечательно! Твой голос вернулся. А чтобы больше не терять голос, нужно держать горло в тепле. Смотри, я подарю тебе красивый шарф. Будь здоров! Так друзья помогли рогачу найти его потерявшийся голос и спеть песенку на празднике. Зубная фея. Ребята, смотрите,
Ты так смешно говоришь, потому что у меня жуп шатается. Что будет, если он совсем расшатается? Не знаю. Надо кого-нибудь спросить. Что ты меня дразнишь? Пойдемте все вместе к доктору Коту. Он тут точно знает, что делать. Не страшно. Друзей не бросайте, друзьям помогайте. Все новое вместе всегда узнавайте. Здравствуйте, доктор. Нам нужна ваша помощь. Здравствуйте, у меня жуп шатается. Здравствуйте, здравствуйте, дорогие друзья. Какие вы молодцы, что пришли с другом. Сейчас посмотрим твой зубик. Так. Ой, мне страшно. Ну не бойся, не бойся, это совсем не больно. Открывай ротик. Ну вот и все. Какой ты смелый. Тебе ведь было не больно, правда? Совсем нет. Ну вот и замечательно. А теперь послушай интересную историю, которую тебе расскажет Зео. Зео, иди сюда. Да-да, док. Я тут. Замечательно. Малыш, слушай, ты должен взять зуб и отнести его домой. А перед сном положи его под подушку. Пока ты будешь спать, зубная фея оставит тебе подарок в обмен на зуб. Правда здорово? Да, ура! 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 Побежали! Спасибо, доктор! Друзей не бросайте, друзья! Ой! Ой, а где мой зуб? Друзей не бросайте, друзья, помогайте. И зубки свои никогда не теряйте. Ха, малыш. Зю-зю, я забыл свой зуб. Держи, зубной фей, привет. Малыш вернулся домой очень счастливым. Он положил зубик под подушку и крепко заснул. А ночью прилетела к нему зубная фея, забрала его маленький зубик и оставила ему подарок. И совсем скоро у малыша вырос новый здоровый зуб. Дорогие друзья, я надеюсь, что вы поняли, что за своими зубками надо тщательно ухаживать, не забывать про зубную пасту и щетку. И сейчас я расскажу вам, как правильно это сделать. Рецепт от доктора Кота. Выдавите горошинку на щетку. Сначала почистим снаружи. Аккуратно водите щеткой вниз и вверх. Давайте попробуем. Один, два. Один, два. Отлично. А теперь почистим справа. Один, два. Молодцы. А теперь почистим слева. Отлично. Сейчас нужно почистить зубы внутри. Сначала нижнюю часть, а теперь сверху. Молодцы. Теперь прополощите рот. И не забудьте себе улыбнуться. Запомните важное правило. Зубы надо чистить 5 минут после еды, утром и вечером. Тогда они будут здоровыми и крепкими.